За много лет, понятно, у нас сформированы потоки больных, один, один из которых с Украины, один из которых это дети, которые не могут дальше жить без искусственной почки. То есть они практически здесь живут, получая там 3-4 раза в неделю процедуры искусственной почки. И я думаю, вам понятно, что живя здесь ни день, ни два, ни месяц, ни год, и пять лет, и шесть лет, понятно, вам наверняка уже понятно, что мы палаты максимально то, что мы могли сделать приближенное, но ну, хоть какой-то комнате да? Почему у нас появилась в отделении детская игровая комната для детей? младшего и среднего возраста, почему появился психолог, почему есть учебный класс. И я со своей стороны очень благодарен и очень рад тому, что возникла у Андрея Федоровича инициатива для того, чтобы уделить детям этому внимание, сделать очень интересный проект, который, кроме постоянного влечения этих детей их в пребывании вкусной почки, позволит детям ощущать жизнь, что они являются представителями общества, да, и у них еще есть шансы формировать и свою специальность. Поэтому я очень рад. И дети они видят это внимание, они его ощущают. И я очень рад этому, потому что другого, кроме... Ну, мы как медики пролонгируем жизнь этих детей. А в целом они не могут посещать школу. Они живут в отрыве от своего дома, в отрыве от своих сверстников. Я чувствую, как тает белый снег. Я слышу, как растет лесу подснежник. Я узнаю, как долг человек и жизнь его в ладонях чьих-то нежных.